Всем привет! Вас приветствует Серж Мартин Гараж, а мы продолжаем, и я продолжаю снимать видео по вопросам подписчиков, и сегодня у нас тема, что лучше, Жигули или Волга, то есть непосредственно ВАЗ Классика и Волга. А для начала хочу напомнить, что также каждый из вас может прямо сейчас написать в комментариях свой вопрос или тему, которая вас интересует, о которой вы хотели, чтобы я снял отдельное видео. И прямо сейчас нажмите на паузу и напишите в комментариях свой развернутый вопрос, и получите на него развернутый видеоответ, как в данном случае вот подписчик написал, что хочет такую тему. И вот вчера написал, сегодня я уже снимаю. А для начала также хочу сказать спасибо всем тем, кто ставит лайки, особенно тем, кто ставит лайк авансом. Ваши лайки очень важны для развития канала, поэтому чем больше будет лайков, тем будет быстрее развиваться канал. Поэтому не ленитесь и ставьте лайк для того, чтобы не забыть его потом поставить в конце видео. И досмотрите обязательно видео до конца, там будет важная информация для вас. Ставим лайк, подписываемся на канал, жмем на колокольчик, а мы начинаем. Итак, Волга или ВАЗ Классика, Жигули, что же лучше? Для начала скажу лично свое мнение, а потом уже объективно. Лично я никогда не понимал тех, кто покупает Волги. Почему? Потому что эта машина жрет, гудит и нифига не едет. Но, сразу говорюсь, у нее есть и свои плюсы. И сейчас мы поговорим и о плюсах и минусах в сравнении с ВАЗ Классикой. И давайте для начала. По габаритам именно внутри салона. То есть в любом случае Волга обходит ВАЗ Классику, потому что Волга в свое время это как была машина представительного класса. То есть в СССР там не было у нас иномарок, Бэхи, Мерседесов. И эту нишу у нас занимала Волга, то есть такая представительная машина, чтобы вас в ЗАГС на ней могли повезти вместо лимузина. Это на то время вообще считалось практически как лимузин, даже круче. То есть потому что никто не знал, что такое лимузин. То есть, и дело в том, что те старые Волги, там 24-ки, с ихними древними двигателями, то есть вот Волга чем-то, вот я ее хочу сравнивать, допустим, больше с Москвичом. Это Москвич чуть-чуть побольше габаритами. Там такой же древний двигатель, ну и в ВАЗ Классике тоже не лучший, то есть. Но сам факт того двигателя с объема 2,5 литра, снимать там 90 с копеек лошади, сейчас я знаю, там начнут в комментариях волговоды мне писать, да нет, там больше мощности. Там мощность маленькая, то есть, грубо говоря, 90 лошадей. Там, да, есть крутящий момент. Но все равно этот двигатель не едет на свой объем. То есть, с 2,5 объем, то есть, должен быть порядка где-то 180-190 лошадей, но не 90. То есть, это чтобы двигатель эффективно потреблял топливо. Но на то время этим сильно не заморачивались. Соответственно, бензин был относительно дешевый, поэтому там главное купить машину, бензин то не проблема. То есть, но и опять же, если сравнивать Волгу и ВАЗ Классику, вот именно по каждому параметру буду проходить. По комфорту, по габаритности внутри салона Волга выигрывает у ВАЗ Классики. По управляемости ВАЗ Классика обходит именно в каком параметре? Волга тяжелая, вялкая машина. Да, и так как бы как для представительной машины она управляется нормально, но и за счет своей массы имеет, то есть, так сказать, избыточную инерцию, то есть андерстирит в поворотах. То есть, ну, тяжелую машину не тяжело управлять, тяжелее ее остановить, тяжелее разогнать, тяжелее вообще в маневрах. Поэтому именно по маневренности, по динамике ВАЗ Классика обходит Волгу. По двигателям, грубо говоря, что там древний двигатель, что там древний двигатель. По ходовой, да, в Волге она более такая относительно типа крепкая. Ну почему она крепкая? Потому что она для тяжелой машины делалась, и там в те времена, как всегда, у нас все с запасом делали.
у вас классики, хлипкая, ходовая вся, то есть, соответственно, те Волги, если говорить про которые, допустим, ВАЗ, классика и Волга, соответственно, со временем развивались, модернизировались. И давайте теперь сравним более поздние модели ВАЗ классики и Волги. По классике по факту ничего не изменилось. То есть тот же древний двигатель спустя 50 лет додумались к нему только инжектор приделать. Та же древняя ходовая, тот же древний салон, все то же самое, ничего не изменилось. Волга же, тут я хочу отметить, хоть я и не фанат Волг, но я объективно смотрю на вещи. То есть Волга прогрессировала, то есть и внешний вид менялся, она стала более современной с внешнего вида. То есть пошли уже более современные двигателя, то есть там 406, к примеру, двигатель, у которого уже были и поршня, то есть в отличие с старым волговским двигателем, там все такое древнее поршня, те как кирпичи, здесь уже поршня, уже 16-клапанный пошел двигатель, инжектор, то есть машина реально осовременилась. Вот опять же, ВАЗ классики не додумались поставить туда 16-клапанный двигатель, при том, что у ВАЗа есть 16-клапанный двигатель, можно было свободно его туда именно в заводских условиях приделать, будем так говорить, сейчас полно классик с ВАЗ-шестнарями, там люди сами свапают. А это можно было все с завода сделать и не париться, то есть тем более был... Волга пошла дальше, а классика не развивалась. Поэтому я считаю, что если вот так объективно именно взвесить все плюсы и минусы, даже как бы я там не был фанатом Волг, я все-таки отдам предпочтение Волгам именно в том плане, что они со временем все-таки стали лучше. То есть, а ВАЗ классика как была не фонтан, так и осталась не фонтаном. Я знаю, там пишут в комментариях мне, ты просто еще не видел нормальных классик, там туда-сюда. Да я видел разные классики, и каждый день их вижу, и стандартные, и полузаряженные, и полубоевые. И на профессиональных соревнованиях на чемпионат Украины езжу, я вижу эти все заряженные классики, я знаю, что такое нормальные классики, и знаю, сколько стоит для того, чтобы построить нормальную классику, и что это такое, то есть, и как я уже говорил в стоке, но мы опять же говорим про заводскую классику. Любую машину можно ее улучшить, там, ту же Волгу можно вообще там V8 в нее засунуть, там, доработать туда-сюда. Но мы говорим то, что мы имеем на данный момент именно в основе, сравнивая два автомобиля. А то, что вы там эту классику полностью переделаете от начала до конца и будете говорить, что классика сила, то я не спорю, что классика сила, если с ней поработать. С любой машины можно сделать ракету, это бесспорно, даже из Горбатого Запорожца, то есть он как в Украине там. Ну, конечно, от него только внешний вид остался, ЗАЗ ГТР, так называемый, кто знает, там едет быстрее 10 секунд 400 метров, но суть не в этом. Поэтому я отдаю, как ни странно, то есть отдаю предпочтение именно Волгам, хотя они не динамичные, там не совсем управляемые, но эта машина представительского класса, ей это и не нужно. На ней надо просто плыть по волнам, по нашим убитым дорогам, то есть... И я журю, в первую очередь я ставлю Волгу приоритет, потому что она развивалась, а классика за 50 лет так и ничего и не развилась, так и осталась. А я напоминаю, что я занимаюсь доработкой головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Работаю по наложке новой почты, вы присылаете, я дорабатываю и отправляю назад по наложке новой почты. То есть оплата за работу, когда забираете назад готовые детали. Вам, грубо говоря, их останется прикрутить и полететь. На канале, на главной странице моего канала есть отдельный плейлист о доработке головок, отдельный о доработке карбюраторов, отдельно о том, как валят машины с этими всеми доработками. Там куча видео, все детально рассказано и показано. Кто хочет заказать доработку, под каждым видео в описании есть мой номер телефона. Я всегда на связи, напрямую звоните. Номер телефона чисто для заказа доработок.
все вопросы, комментарии, консультации писать внизу под видео. Все комментарии читаю, по возможности стараюсь на них отвечать. Также напоминаю, что каждый из вас может прямо сейчас написать внизу под видео в комментариях свою тему или вопрос, на который вы хотели, чтобы я снял отдельное видео. Кому понравилось данное видео, ставим лайк, подписываемся на канал, кто еще не подписался, жмите на колокольчик для того, чтобы получать уведомления о новых видео, потому что YouTube поменял свои алгоритмы, и теперь для того, чтобы получать уведомления о новых видео, нужно быть не только подписанным на канал, но еще и нажать на колокольчик, и это можно сделать прямо сейчас. Внизу под видео возле ярлыка подписка, если ты не подписан, обязательно подпишись, рядом нажимаем на колокольчик, и тогда вам будет приходить уведомления о новых видео. Также это можно сделать на главной странице моего канала, возле ярлыка подписка тоже есть колокольчик, тоже можно нажать. Потому что я за день выпускаю очень много интересных познавательных видео, и можно пропустить много полезной информации о вашем автомобиле. Делитесь данным видео со своими друзьями, делитесь данным видео в своих соцсетях, репостите данное видео. И тогда канал будет развиваться быстрее, и тогда я буду снимать больше интересных познавательных видео для вас. Всем спасибо за внимание, всем до свидания.